Наверняка каждый из вас помнит старую скрипящую деревенскую дверь. И именно этот звук из прошлого совсем недавно поселился в моем автомобиле. Первая мысль, которая посетила мою голову, это была установка грантовских ограничителей. Но, к сожалению, для их интеграции необходимо знатно расшерошить дверной металл, что, конечно же, я делать не стану, потому что это знатный колхоз. Да и к тому же ржавчина сразу же станет моим лучшим другом. И тогда я решил пойти немного другим путем, с использованием более простых технических решений. Для начала было необходимо удалить ту вековую грязь, которая скопилась в этом центре генерации адских звуков. Говорится, до состояния близкого заводскому. После чего я без фанатизма смазываю ограничитель тефлоновой смазкой SN40, потому что она отлично противостоит налипанию на нее вековой грязи. И теперь я с удовольствием могу наслаждаться безупречно тихим закрытием дверей.